Какое красивое солнышко. Ребята, вы посмотрите, какая Мария молодец, действительно. Нарисовала еще тут как бы это, Да, да, действительно. реснички. Как, знаете, как настоящая девочка, там, хоп, да, Да, ресницы. да, Да. действительно. Давай, Маш, комментируй, я буду тут крутить его. Ну, я добрая, солнечная. Мне там немного мама подсказывала. А потом я сейчас. У меня есть такое же солнышко. Ай, сейчас. Вот у меня еще одно солнышко такое же есть. Так, я солнечная, я открытая, я целеустремленная, я жизнерадостная, я общительная, я готова помочь в трудную минуту и катамишная. Замечательно, Мария. Ну, ты действительно молодец. Видно, что работала.